первая репетиция, а вернее саундчек к предстоящему фестивалю Symphony of Death. С нами сегодня группа будет Сид. Вот Сергей, вокалист. Покажи еще раз, что ты показал. Вот, базара нет. Что нужно показывать? Нет, что нужно злое или доброе лицо. Ну, ты же металлист. Ну нет, ну вот... Я не знаю, что просто нужно металлистам показывать. Я научусь, обязательно погуглю. Хорошо. Короче, мы сегодня строим звук, подготавливаемся к первой репетиции с оркестром. Задача технически сложная, вот, чтобы все друг друга на сцене слышали и чтобы все хорошо звучало в зале. Сегодня с нами звукорежиссер Евгений Шутов. Жень, расскажи, что сегодня будет происходить. Сегодня будет происходить первичная настройка микса для группы, собственно, которая будет нам делать GG на нашем классном концерте. Вот мы пытаемся их сейчас расставить и будем экспериментировать, чтобы получить максимально жирный, громкий, классный звук, который при этом не будет мешать нашему оркестру. Роман, что вы хотели бы сказать своим фанатам? Приходите на концерт, слушайте хорошую музыку. Ешьте детей. Нет, это лишнее. Просто шаверму. Можно шаверму.